يعني صار أكثر صار بيان إكسبرس بخو الدنيا خنز نزاع زويزر إقتصادي بس конференция Рома да парламента банке أخوشكونار год يرود بنسبة لخبرة أكتر كورس история факультет أكسن هنكار университет حالته هنبين لنا زيلا شعبي. Тема сегодняшнего моего доклада «Грузинская печать византийского типа XI века. Происходит ли она из села Анпа, Абхазия?» Я вас очень прошу, на меня смотреть не надо, все время смотрите, значит, на экран. В 2017 году были изданы материалы, доклады и сообщения нумизматических чтений Государственного исторического музея. Среди этих материалов был опубликован доклад Чхаидзе под названием «Грузинская печать византийского типа XI века». В ней автор рассматривает вислую печать с надписью на картлийском языке. Я использую этот термин после Дениса Кишаловича Чичханя в значении грузинского для раннего периода, выполненным письмом о Сантавруле, которое стало известно в 2015 году. Печать, сообщает названный исследователь, наряду с 9 византийскими моревдувалами и одной заготовкой была найдена в море в районе южно-крымского побережья Суда или же в акватории Тамани. В настоящее время эта печать находится в частной коллекции. Каких-либо других подробностей об истории нахождения печати названный автор нам не сообщает. Чхаидзе выдвинул версию происхождения рассматриваемой печати из села Анпа, расположенного в Гудаутском районе Республики Абхазия. Эта версия была поддержана Эндольцевой. Она предположила, что печать могла быть из того же места или храма в Анпа, что известняковый постамент предалтарного креста с титерской надписью на картлийском языке, хранящийся ныне в фондах Абхазского государственного музея. Сейчас вы видите эту печать, к сожалению, высокого разрешения и качества автор, который опубликовал, нам не дает, поэтому лучше этого показать я вам не могу. Далее. По сообщению Чхаидзе на лицевой стороне печати в точечном ободке имеются изображения святого Георгия, с обеих сторон надпись на Асантавруле, которая сокращенная, разумеется, которая переводится как «Святой Георгий». На обратной стороне следующая надпись «Святой Георгий монастыря Айнахвийского». Значит, трактовка монастыря Айнахвийского как монастырь в Анпа, в Абхазии, это тема моего доклада. К такой трактовке надписи у нас есть несколько существенных замечаний. Все их привести я сегодня не смогу, выделю только несколько. Изначальное абхазское наименование интересующего нас села не Анухва, и не Анухви, и не Анахви, и не тем более Айнахви, а Ануха. Известный языковед Хухут Гашба в работе «Некоторые вопросы этнонимики и топонимики Абхазии, разъясняя название Накопии, говорит и о топониме Анхуа». Хочу заметить, что современный Новый Афон, древняя Накопия и Анхуа составляли единую территорию средневековой столицы Абхазии Накопии. В слове Накопия, как и Никопсия, отмечает Гашба, мы можем выделить окончание «ия». Все это выделено красным цветом. Основа Анакоп, видимо, восходит к Анапап, где второй элемент пап означает выступ, а папа чапа. Первая часть Анна – самостоятельная основа, которая может быть выделена и в других географических именах. Анхуа, Анапа, Анапапста, Анапа, Анапа и так далее. Дальше. К сказанному добавим, что византийский хронист XI-XII века Иоанн Скилица упоминает топоним Анакопия как Анакофия. На византийской печати XI века, обнаруженной в Болгарии, к ней мы еще вернемся, топоним Анакопия зафиксирован как Анакупи, то есть абхазское название Анакопия в точности совпадает с греческим из вышеуказанной печати XI века. Таким образом, первая часть греческой вариации топонима Анакопия, как и абхазская, это самостоятельная основа Анна. Следовательно, взаимосвязь между топонимом Айнахвисай на свинцовой печати, значит, о которой идет речь,
и название села, и совпадение его с названием села Анхуа, как это говорит Шхаидзе, для нас это совершенно не очевидно. Далее, значит, Шхаидзе говорит о том, что о развалинах храмах в селе Анхуа, святого Георгия и так далее. Вслед за ним это повторяют многие авторы. К сожалению, большинство авторов, которые занимались Анхуа или каким-либо храмом Анхуа, совершенно не имели представления ни о количестве храмов, находящихся на этой территории, ни тем более их место локализации, каких-то особенностей. Тому есть объяснение. Не потому, что они не хотели, а дело в том, что только с 2016 года под моим руководством началась работа по расчистке этих объектов, и мы сегодня имеем 5 храмов на современной территории села Анхуа, потому что есть еще историческая. Это храм Святого Георгия в поселке Акца, храм в поселке Апача, храм на горе Акуй, храм номер 1 в поселке Бжилуя, храм номер 2 в поселке Бжилуа. У нас нет никаких данных о существовании в древности на территории Анхуа монастыря, тем более грузинского, как это полагает Шхаидзе. Использование навислой печати либо на нескольких церковных архитектурных деталях из села Анхуа картлийского и грузинского языка не обязательно означает, что их создатели этнические грузины, а церкви и монастыри, к которым они могли иметь отношение, были грузинскими. XI век – это время существования, этим веком датируется печать, существования единого государства абазгов, абхазов и картвелов, грузин, под названием Абхазское царство. Когда на территории самой Абхазии, наравне с греческой письменностью, начинает использоваться и картлийский язык. Яркий пример тому – плита алтарной преграды из той же села Анхуа со сцены распятия Христа, на которой приведены надписи на греческом, так и на картлийском языках. Следует особо отметить, что печати византийского типа, в их числе и церковные, которые были обнаружены на самой территории Абхазии, все без исключения имеют надписи исключительно на греческом языке. Причем несколько из них были найдены в Анакапии, то есть в непосредственной близости от Анхуа. На сегодня нам известны следующие печати из Абхазии. Вислая печать из Анакапии. Вы видите фотографию, к сожалению, это публикация 70-х годов, лучшего качества пока у меня нету. Это фотография и прорисовка. Значит, это свинцовая печать, обнаружена случайно в 1974 году на поверхности земли на Анакапийской горе. Датируется 6-7 веками. Эта информация, я эту информацию беру у автора, которая издала эту печать, Людмилы Георгиевны Хрущковой. Ну и, соответственно, вам предлагаю прочтение и мой собственный перевод. Θεοτоке, красным в самом конце, Θεотоке воиthi епарху Петру. Богородица, защити епарха, правителя епархии провинции Петра. Следующая печать, вислая печать епископа Федора. Вы видите, здесь прорисовка. Это очень важная, удивительная печать из Пицунды. Она тоже свинцовая, она тоже случайно обнаружена мальчишкой в 1960 году. Датируется 7 веком. На ней мы имеем изображение Святой Софии Премудрости Божией в виде женского образа с крестом у груди. Надпись гласит: «Иагия София Феодору епископу». Святая София, премудрость Божия, печать Феодора Теодора, епископа, надзирателя, главы христианской общины. Следующая печать. Вислая печать Константина Абасского, тоже из Пицунды. Вы видите, здесь прорисовку. Здесь, значит, что мы имеем? Свинцовая, найдена в 1954 году на территории раскопа Пицунского городища, датируется 8 веком. Надпись гласит: «Константинос Авазгиас». Константинос, владетель Авазги или Абазги. Это я все время учу своих студентов. Все эти разногласия, значит, в прочтении, значит, этнонима или топонима Абазги или Абазги связаны только исключительно с правилами греческого языка, точнее их произношения. Далее, или Константин Абхазский, если мы скажем современно, значит, на современном языке. Теперь вислая печать номер 1 из Анакапии. Вы ее сейчас как раз видите, очень хорошей сохранности. Она, в отличие от предшествующих, медная, найдена в 2015 году во время раскопа воротной башни Анакапийской крепости, датируется 11 веком. Значит, Алхас Аргун опубликовал ее впервые, предложил свое прочтение
я немножко внес коррективы в его прочтение, раскрыл сокращение, и надпись звучит следующим образом. Кирие воифиси тон созулю Константину тон иотун протопроэдру ке эксусиакратору пасис эланиес. Господи, помоги рабу твоему Константину, сыну протопроэдра, то есть первого председателя, и эксусиакратора, властидержителя всей Алании. Следующая надпись, фотографию показать не могу. Вислая печать из Инокопийской крепости номер 2, она совершенно неизвестна. Свинцовая, случайно обнаружена сотрудником Сухумского кафедрального собора Леонидом Костаненко в 1996 году. На аверсе изображение двух воинов с копьями, на реверсе надпись на греческом языке, местонахождение в настоящее время не установлено. Он отдал это отцу Виссариону, отец Виссарион подарил в 1996 году Владиславу Григорьевичу Ардзенко. Я думаю, что Владислав Григорьевич это в обязательном порядке должен был передать в музей, и будем там искать. Дальше. Значит, да. Да. Помимо вышеперечисленных 5 вислых печатей, которые были найдены непосредственно на территории Абхазии, следует сказать еще о 3 других печатях, также имеющие отношение к Абхазии. Значит, вислые печати из коллекции Думбер-Окс, Вашингтон, это крупнейший центр византинистики. Вы эту сейчас видите печать здесь. Печать точно датируется 668-672 годами, потому что мы имеем изображение императора Константина IV и изображение юных Гераклия и Тиберия. Печать гласит следующее. Феодору, мы уже второй раз встречаем имя Феодору Апоипатум Гегенику Камеритиарию Апофике Севастополиус. Печать Федора Теодора из консулов генерального камертиария склада, склад идет о шелке, склада шелка, Севастополиса, то есть современный Сухум. Следующая печать, вислая печать из коллекции Николова, город Разград, Болгария, датируется 40-ми годами XI века. Печать обликована известным исследователем Вернером Зайбетом и Иваном Ярдановым. Она гласит следующее. Кирие воефи Николау протоспофарию кету хри сотриклину ке стратего сотириополиоске анакупи. Перевод. Господи, помоги Николаю протоспофарию, то есть первому спофарию, хри сотриклина, золотой палаты, и стратегу, то есть военачальнику Сатириуполя и Анакопии. И, наконец, последняя печать, о ней тоже практически вам ничего не известно. Это вислая печать из коллекции Русского археологического института в Константинополе, Стамбул, Турция. Датируется XI-XII веками. Опубликовано впервые в дореволюционное время Панченко, затем опубликовано в каталоге известного исследователя Лорана. Гласит следующее. Сфрагис авазгу тон графон Георгию ке практеон киросис асфалестати. Печать Абазга Георгия, писаний, то есть письменных распоряжений и деяний которого заверение вернейшее, гарантированное. И тому благодарю за внимание. Очень интересный доклад. Я всех слушателей удивили, что чхеидзе неправда. Да, ну, развернутая статья, Олег Хутович просто говорит о версии Чхеидзе, развернутая статья по этой теме, надеюсь, выйдет в этом году в составе Вестника Академии наук. Я эту статью уже туда передал. Спасибо. У кого будет вопрос? Брайан кто-то шаус вас сатала шахад анзор аума. Шолот шажер подута пыргус на композитор посредством сахар. Убривустру абзар алаб аманета абри юхты яха. Сара мышкызный хет ну скерсян замаха мышкызна аб дарак истот мамзалге музеястот абри дуру дерстахуп хасей хахан устан археолог шахидсан ну Ерфеншксу. Ну, и что, аж кстати, папа издырвал Аркадий Джов, Яхбаб, Зурик Ходзе,
Вадим Бжан, я Ашимжан Хандас, Шолак, Штамас, Абри, это Будрови, на вашей сеи. Из Дырвата я хап ипшма Алания Хашки. Таиша, Абри, Ламаза. Нас Шаджев, Ихон из Бахан, Ира Украина, Стоков, Абри, Шайс, Бхато, Абри. Ой, зит вопсхазил. Зит вопсхазил. Дырвата, Стоков, Назор Цхат. Абри, Житри, Гулухьян, Калова, Алмахала, Кен, Калова, Сиген, Абри, Акала и Бе. Владислав Владислав написал, Ертус, жит докум Ертус, музей. Мы сидим с Бзинцина, а кысыцу камылымыз ехишет сдылось, мы шарпулотся там из Мусхошоха, рабхет учу каталог, висла печать кресту, нас иждывает шекцептер, я варит, я хша, а хаяхе уже раньше шиш вебшебе каталог, я хамет замес, шахама хаздыр зомис, сидис издыр зомис, тамес, поезопис схадил, хазил скай, да и все издыр да. Тому, ваха, ты же не скромный с бензера сам